Приветствую вас, дорогие друзья, с вами Туксон Клуб Молдова. Нахожусь под Санта-Фе 2010 года. Значит, ремонтируем ему реечку после неудачного ремонта, к сожалению. Значит, снимаю видео для тех автолюбителей, которые не знают, где грамотно и качественно отремонтировать рулевую рейку. Мы очень часто в нашем сервисе встречаемся с некачественным ремонтом, поэтому решил снять и сказать вам, что в Туксон Клуб Молдова качественно и с гарантией делают рулевые рейки, поэтому можете даже не сомневаться. Вкратце скажу, как мы это делаем, чтобы вы имели понятие. Значит, вот наша реечка, мы уже ее восстановили. Значит, смотрите, что мы делаем. Значит, при разборке мы обязательно анализируем состояние вала, говорим клиенту, будет стучать или не будет стучать, будет течь или не будет течь, потому что бывает по-разному. Бывает, что она не течет, но при этом стучит. То есть бывает наоборот, течет и стучит. Так, дальше. Значит, обязательно вал, то есть если она проходит наши тесты и мы согласуем это с клиентом, обязательно вал на круглошлифовальном. Обязательно. Не как некоторые у нас мастера, которые просто на токарном проходят наждачкой. Дальше. Внутри меняются все манжеты. Причем манжеты ставятся все фирменные, по очень хорошим брендам. Ну и соответственно ставятся втулочки не второпластовые, как у нас ставят обычно в городе, а тефлоновые специальные. Ну, тем самым наши рейки не текут и не ломается. Ну вот как бы и все, вкратце вам рассказал. Так что, если у вас проблема с рейкой, заезжайте, мы вам отремонтируем ее как надо. Всего доброго, пока.